Ми імпортуємо близько 40% всіх енергоресурсів, які споживаємо. Саме через неефективне використання енергії ми втрачаємо щороку більше 185 мільярдів гривень щороку, саме через неефективне використання ресурсів наступний слайд. При цьому 35% в цій колосальній цифрі складають. Втрати населення, тобто це жителі населення України, які сьогодні втрачають свої гроші через неефективне використання енергії. Якщо порівняти втрати України з іншими країнами, на, наприклад, на опалення, то якщо порівняти втрати на опалення на один квадратний метр, то Україна витрачає в два-два з половиною рази більше на опалення квадратного метру ніж Болгарія та Норвегія. Причем Норвегия северная холодная страна, казалось бы, да, а Болгария страна, которая в том же климатическом поясе расположена, что и мы. Мы посчитали 185 миллиардов, это много или мало, чтобы это было понятно простому человеку. Вот эти вот потери, деньги, которые по сути в воздух улетают, да, мы их теряем, это переводит на понятные вещи 3100 километров автобанов второго первого класса, которые мы могли бы строить ежегодно. Для сравнения расстояния между Львовым и Донецком 1200 километров. Или это могло бы быть почти тысячи новых поездов отечественных и помочь нашей стране экономически. Или на эти деньги можно было бы 10 месяцев платить пенсии. Или следующий слайд, если посчитать это в бюджетах, вообще разящие цифры. Потери наши из-за того, что мы не выключаем вовремя свет или воду, из-за того, что тепло улетает через щели в наших окнах и так далее, мы теряем 8 бюджетов на образование в год, 16 бюджетов на армию, мы сейчас наскребаем да, 3 миллиарда на антитеррористическую операцию, на военные действия с Россией, а на самом деле вот сколько денег улетает в никуда. И вот круг замыкается, когда мы видим, что 6 тысяч бюджетов на энергоэффективность, если можно на один слайд назад, составляют наши потери. То есть мы не объясняем, государство не тратит деньги, чтобы объяснить людям, сколько мы теряем и как не терять. И из-за этого люди тратят больше. Круг замкнулся. Мы пришли к выводу, что это вопрос национальной безопасности Украины.